В идеале, когда мощный плотный костер, я это сам практикую постоянно, да, прыжки через костер и, ну, большие огненные, да, эти штуки, когда огонь выше роста, туда просто ныряешь, перепрыгиваешь, соответственно, взаимодействие с огнем, вот, идет. Ну, естественно, для новичков это 100% не подходит, маленький какой-то костерок развели по колено, да, и, соответственно, вот через него уже прыгаете, потом уже увеличиваете размер. Вот. Каким образом? Лучше всего в идеале прыгать к воде, да, то есть вот разожгли огонь на берегу воды, озера, речки, и, соответственно, обошли и прыгаете в сторону воды. Ну, во-первых, это техника безопасности. Если вдруг загорелись, хотя я такого ни разу не видел, не встречал, но слышал, скажем так, вот при мне ни разу такого не было.